Я вам больше скажу, мне это настолько понравилось, что я заказал себе 3-литровую ультразвуковую ванну, чтобы можно было и корпуса чистить. Потому что здесь мне приходилось немного извращаться. В эту ванночку такие детали не лезут. Геймпад я тоже решил заодно почистить. Сборка геймпада очень простая, поэтому на ней останавливаться не будем, просто покажу конечный вариант. Да, есть протертые места с краской, но общий вид геймпада разительно отличается от того, что было в начале.